Здравствуйте, друзья! Если вы проспали всю прошлую неделю, то этот выпуск для вас. Здесь главные новости за прошедшую неделю в фигурном катании. Уже в понедельник ощущение приближающегося чемпионата России по фигурному катанию витало в воздухе. Многие специалисты давали свои прогнозы на предстоящий турнир. И, конечно, в первую очередь на женскую часть соревнований. Однако это не касалось Алексея Ягудина. Олимпийского чемпиона, наверное, больше всех в российском медиапространстве задевает низкий уровень конкурентоспособности мужчин. Ягудин заявил, что соревнования мужчин абсолютно правильно не покажут по телевидению, так как сильный пол этого не заслужил, а какие места займут фигуристы в итоге абсолютно все равно, так как на играх только чудо чудесное может помочь кому-то из них попасть в тройку лучших. На вопрос журналиста, почему в этом году Ягудин стал жестче относиться к одиночникам, Алексей ответил: «Ты раз посмотрел, где-то пожалел, второй посмотрел, третий, четвертый, жалеешь. Но, как я сказал в эфире, просто надоело, по-человечески», рассказал Ягудин в интервью «Спортэкспресс». Что там у вас сегодня опять? Италок, где проходит чемпионат мира по фигурному катанию. Сейчас опять наших все просрут на свете. В понедельник стало известно, что Рика Кихира снялась с чемпионата Японии по фигурному катанию из-за травмы. А Юдзуру Ханю, напротив, подтвердил свое участие, пропустив до этого 2 этапа Гран-при из-за проблем с лодыжкой. В связи с тем, что с 1 по 14 февраля в Китае празднуют Новый год, все рейсы Аэрофлота в эти даты, которыми должны были приехать спортсмены на Олимпийские игры, отменены. Олимпийский комитет России начал в срочном порядке искать пути решения сложившейся ситуации. К решению проблемы подключился министр спорта России Матыцын. Продолжается посадка в самолет. По-моему, это наш самолет. Я с тобой согласен. Ты не помнишь, кто из нас летит? Нет. Олимпийский чемпион по фигурному катанию Дмитрий Соловьев был избит в центре Москвы около ресторана 2 людьми, после того, как вступился за чемпионку Европы по керлингу Анну Сидорову. В итоге Дмитрий с серьезными травмами головы попал в больницу. Вице-президент Федерации фигурного катания Петербурга Татьяна Меньшикова рассказала, что при переходе Михаила Коляды к Алексею Мишину фигурист не известил об этом своего тренера Валентину Чеботареву. Валентина, которая тренировала фигуристов в течение практически 20 лет, узнала о переходе лишь тогда, когда документы уже были отправлены в Федерацию. У меня под носом. И ты не сумел разглядеть это? Любовь к полуросликам затмила окончательно твой разум? Этери Тутберидзе дала большое интервью Первому каналу, где рассказала, кроме прочего, о том, считает ли она своим конкурентом Евгения Плющенко, об уходе Александры Трусовой в Академию Ангелы Плющенко, об Олимпиаде 2018 года и причинах неудачи Евгении Медведевой. Назвала бывшего тренера «Хрустального» Сергея Розанова снобом. Разбор интервью с самыми интересными цитатами можно найти у нас на канале. Комментатор Евроспорт Андрей Журанков, изучив список участниц на чемпионате России, заявил, что национальное первенство с участием 14-летних фигуристок превращается в чемпионат детского сада. Аделия Петросян чисто все катает и куда-то там влезает. Она дезавирует своим результатом работу этих девчонок, которые уже по-взрослым и у которых уже совсем другая ответственность, заявил Журанков в интервью чемпионату. Да что ты, черт побери, такое несешь? Юдзуру Ханю предпринял попытку исполнения четверного акселя на чемпионате Японии, однако судьи понизили прыжок из-за сильного недокрута до тройного, так что если кто-то хочет стать первым в мире, исполнившим данный элемент, время еще есть. Чемпионат России отметился как неожиданными результатами, так и скандалами. С ученицы Евгения Плющенко Софьи Муравьевой сняли балл за задержку с начала короткой программы. Штраф был наложен уже после окончания первого дня выступления у девушек. Рудковская очень долго не могла отпустить данное событие. Яна даже подключила своих юристов для рассмотрения этого решения.
Дэвис и Смолкин отобрались на Олимпийские игры, заняв второе место на чемпионате России. В международной и некоторой российской прессе в очередной раз зазвучали предположения о влиянии матери Дианы, Этери Тутберидзе, на резкий взлет пары и попадание на главный старт четырехлетия. Одни из лидеров сборной, Синицына и Коцалапов, снялись с соревнований после короткой программы из-за травмы Никиты. В женской части соревнований победу с гигантским отрывом одержала Камила Валиева. Второе и третье места заняли Александра Трусова и Анна Щербакова соответственно. Определился список сборной России на чемпионат Европы, который пройдет с 12 по 16 января в Таллине. Женщины: Камила Валиева, Александра Трусова и Анна Щербакова. Мужчины: Марк Кондратюк, Михаил Калида и Евгений Семененко. Пары: Анастасия Мишина, Александр Галямов. Александра Байкова, Дмитрий Козловский. Евгения Тарасова, Владимир Морозов. Танцы на льду: Александра Степанова, Иван Букин. Диана Дэвис, Глеб Смолкин. Виктория Синицына, Никита Коцалапов.